Добрый вечер, дорогие друзья, подписчики, и с вами дежурный по городу Блохна. И сегодня мы с вами попали на такую красивую снежную лесную опушечку. Сегодня все-таки 26 февраля 2021 год. И посмотрите, как все заметает. Сколько снега. Здесь реально вот пройти невозможно. Все замело. Люди только ходили, протоптали. А вот передают, снег еще будет сильнее и сильнее. Я уж не говорю, как в лес пройти. Видите, вообще тропинок нету. Все замело. Только вот, если кто-то пришел погулять, отдохнуть. Вот, смотрите, вот здесь раньше тропинка была, да, видите? Все, следов нету. А представляете, завтра будет еще суббота. Говорят, будет потепление. Ну, что такое слышу. Возможно, даже дождик. Не знаю, почему, конечно, здесь. Хотя прошел бы трактор, да? Почистил зону, где вот люди ходят. Тропинку самую, вот эту примерно. Там тропинка есть, где вот ближе к детской площадке. Ну там просто нереально попасть на детскую площадку. Вот дети пришли поиграть. Чтобы попасть туда в снег, пройти надо еще утонуть по колено или по шейке сейчас же. А сейчас пройдемся и посмотрим тишину. А впереди, кстати, еще 2 человека идут. Видим, тоже решили прогуляться. Ходили маленечко и устали. Все-таки очень тяжело ходить. Видите, как все заметает. Сейчас мы с вами подходим уже к тому месту, где здесь раньше была брусчаточка. Здесь стояли лавочки. Я вам покажу. И сегодня просто нереально попасть сюда. Вот эти самые лавочки. Их полностью замело. И не видно, что где находится. Как знаете, на Северном полюсе идешь, все заметает. Да, вот такая красота зимняя в Балахне. Надо запомнить этот день, да? 26 февраля. Сегодня такой хороший, душевный снег. А в городе, конечно, что творится. Очень и очень много надо техники делать, чистить снег. Дороги, скорее всего, наверное, заметают, какие-нибудь тротуары. Потом подходы к домам. Как-то вот так вот. А так вот идешь, и знаете, полезный спорт. Очень полезный. Сжигает очень много калорий. Ну, работает все у вас отлично. Тут взяли, пробежались. Но на лыжах, конечно, не получится. Но когда вы идете по сугробу, вы, получается, вторую норму делаете. Чтобы вы прошли там, допустим, 5 километров, вы проходите от этого снега уже 10. Нагрузка уже больше получается и интереснее. Вот, в принципе, получастка прошли лесной опушки. И видите, как все дело запущено. Снег метет. Только мы можем протоптать, сделать тропу здоровья.
Ну вот дорога идет дальше. Дорога идет на выход. Ну все, а вы пишите свои комментарии. И подписывайтесь в группу «Дежурный по городу Блохна».